3 февраля, праздник воинов страны. Поздравления от нас в этот день примите вы. Поздравляем летчиков, пехоту, моряков, танкистов и десантников, разведчиков, стрелков. Мы вас крепко поздравляем, уважаем всей душой. Сил и мужества желаем, и удачи вам большой. День защитника отчизны отмечает вся страна. Тех, кто нам спасает жизни в боевые времена. Пожелаем от души уважения и любви. Пусть вас бережет судьба, а дома ждет всегда семья.